Шквальный ветер принес нашему региону ряд проблем. В результате урагана, который начался вчера, пострадали 2 человека. Ущерб, нанесенный городской инфраструктуре и жилым массивам, еще не подсчитан. Количество слетевших крыш, упавшей обшивки, выбитых заборов и оставленных под ними автомобилей пока уточняется. Из-за непогоды некоторые районы остались без электроснабжения. Аэропорт вынужден был перенаправлять самолеты с пассажирами в соседний Актау. Подробнее расскажет Аимгуль Хайруллина. Неожиданное проявление природы помимо жителей сбило с толку сотрудников службы ЧС. Из-за штормового ветра в регионе зафиксировано 33 чрезвычайных ситуации. Ағымдағы жылдың 29 наурызында 29 марта текущего года на территории области из-за сильного ветра со скоростью 22-28 метров в секунду в нашем департаменте зафиксировано 33 чрезвычайных ситуации. В частности, 18 случаев произошли в многоэтажных домах, на объектах здравоохранения 3, на объектах детских садов 3, на объектах средней школы 3, в одном доме культуры. Слетели крыши объектов. Кроме того, в районах из-за обрыва электрических линий были искры. Жители остались без света. Из-за разрушительного ветра, кроме жилых домов, были повреждены 8 автомобилей. Но сейчас самая главная забота местных властей – это жизнь 2 пострадавших от урагана. На данный момент одному из них сделали операцию в нормальном состоянии, второй готовится к операции. Вчера в больницу доставили 2 человек, пострадавших от сильного ветра. У обоих сломаны руки. Один повредил руку, когда закрывал ворота своего дома. Второй человек тоже, не выдержав силы ветра, упал и сломал руку. Одному вчера сделали операцию, второй теперь будет прооперирован. В настоящее время акимат города подсчитывает ущерб, нанесенный жителям и объектам города. Астанай Бакыт, Аимгуль Хайруллина, Айбек Калымов, телеканал Атырау.